My mindset Дали кручу, с горы, с горы, с горы, как птица лечу, Спешу, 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 спешу легке навстречу радуге-дуге. Пусть, пусть дорога вдали бежит, Грусть, пусть на сердце не лежит. Мне все на свете по плечу, Из песни этой. Качу по свету, качу, качу куда хочу. Болит и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит, ветер залу, развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит, если беда. И если холода Раз ночь длина Жгут едва-едва И берегут Силы и дрова Зря не шумят И не портят лес. иногда найдется вдруг чудо. Этот чудо все сделает не так, и его костер завьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все Погасли краски дня, еще не жаль огня, И Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, Но без потерь дожил до теплых дней. а ты был неправ, ты все спалил за час, И через час большой огонь угас, Но в этот час стало всем теплее. Еще не все дорешено, Еще не все разрешено. Еще не все погасли краски дня, Еще не жалят дня, И Бог хранит меня. Це ще зараз похристосуємося, з їв, десь знайдемо. Зараз ви сідаєте і тут доварюється картопля, а уха вже готова, тільки до неї треба буде по одному підходити. То давайте сядемо і по одному там хтось буде підносити. Добре? Смачного! Христос вас Воскрес! Mama

Возвратились мы не все, мы Жаль, по секунду пробежаться по России. Пол Европы прошагали пол земли, Этот день мы приближали, Жаль, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник, седьмою на висках. I'm И на солнышках лежу, рядом лёночек лежит, и ушами шевелит, но я всё и на солнышках вижу.

Маніки, я не знаю. Розійдіться. розійдіться, розійдіться, бо тут трошки відручено. Не, не Перший приз пустушка. Вікторія витягує. Номер. Друзья, да. да. Брис Кепка. Да. Вытягивай номер. Номер 55. пять. номер 55. Да. пять?

Шопцы, номер 25. Кто хочет кепку? Я хочу. Я хочу. номер. Пригодится, пригодится. Наступный пустышка.

Звалілась ви навірна земля. Ваші вигуки Христос Воскрес і відповіді во істину Воскрес сьогодні. Це свого роду проповідь. Ми проїхалися від церкви. До церкви повернулися. Я думаю, що всі ми гарно відпочили. Повернулося нас немало сьогодні. 50 чоловік чи скільки? До пяти десяти человек вернулись, это хорошо.